Слушай, чувак. Вчера убийца. Короче. Потом... С вами Кошарик и Чарабой. Да. Который... Я не видел, сука. Вот такой колпачок видно. Мой колпачок. На, потискай, потискай. И реально как кошка. Да все, хватит уже. Кажется, мне понравилось. Еще хочешь? Да. Да. Ребята! Подержи камеру, подержи, подержи. Сейчас нажму на паузу. В общем, сейчас мы Я сломал палку. Дай. Дай камеру. Дай камеру. Человек. Сейчас, ребята, он поигрался с моим шариком, который у меня на колпачке. Вот. Так, пацаны. С Богом. Я нажму на паузу. Засними меня. Ну что, ребята, с Богом. Кошар! Твою мать! Моя спина! Давай быстрее. Это уже темно как. Видите, ребята? Ребята, нас только что заметили. Ну, резко заметили. Давайте нажмем на паузу. Ладно, ребята, мы сейчас сегодня будем прощаться. Нет, почему? Давай. До моего дома. Да, нормальный видос. Попрощаемся и все. Так, в общем, ребята. Да. Не заметили. Кошар, хочешь играть? Ага. Давай. Ой. Блин, жалко снимать. Ладно, давайте положу камеру и одену. Паузы же нету. А, да? Да. Ладно, давай прощаться, посмотри видео. Ну, давайте пока что еще дойдем. Это чей-то криво одел. Так. Давай заканчивать, я хочу видео посмотреть. Ладно, ребят, если понравилось это видео, ставьте лайк за шапку. Очень поигрался с моим колпаком. Ты дурак, блин. Снял мне, блин, шапку! Ты пиздюк. В общем, если вам понравилось это видео, подписывайтесь на канал. И, кстати, Я уже подписан. да. В общем, и ставьте лайки. И никогда не забывайте нас. Да. Спасибо за просмотр. Удачи. Пока. Да. И ставьте за канал Антонио Ченнел. Обалденный канал. Хоть я его не смотрел, но ладно. Ну, я его люблю. И у него вообще как 19 подписчиков. 19. И всем пока-пока.